Вон людишки как отдыхают, а? Прям как я раньше. Я тоже раньше срал вот так вот после себя. Но сейчас как-то поменьше уже стараюсь забирать все. А что это за конура-то такая, а? Смотри-ка. Конура. Ого. Кто-то тут обитает. Ну, собачка тут точно может прилечь. Вот видите, друзья, выкапывается ямка сверху. Хотя бы, ну, сверху, кстати, не обязательно ничего, потому что вот такое вот укрытие, оно, ну, может немножечко временно от начала небольшого дождя предохранить. Ух, и замотал. Так, конкретно. Вот такой, никакой не фискарс, никаких супер чехлов, тряпка, дрова. И такая хрень, которая осталась от вот этого процесса. В первую очередь берем то, что уже сдохло. Оно никому не надо. Хочу сказать, друзья, кто выбирает между топориком такого размера и пилой, задумайтесь, потому что в ходе размышления об этом вы, возможно, применяете в сравнении топор полноценный, а не вот такой маленький. Полноценный, да, он превосходит пилу, но вот такое, не знаю даже. Попробуйте, сравните на деле. Вот и все. Потихонечку разгорится.
Все, костерчик более-менее успокоился. Сейчас надо немножко подкрепиться. Ох, запашок вкусный. Лимончик взял. Сейчас лимончиком вот так вот. Так. Надо разделать ее. Да. Очень хорошо. Очень хорошо. Я не ожидал, что так вкусно будет. Обычно скумбрия у меня ассоциируется совсем с другим вкусом. Хочу попробовать приготовить что-то из речной мной спойманной рыбы. Ну, судачок, понятно, хорошо пошел бы. Вот окунек попробовать сделать. Щука с лимоном тоже хорошо пойдет. С укропом, зеленью. Со сметаной вообще. Ну, а белая рыба, думаю, тоже нормально будет. Ну, я не люблю вот эти лящи всякие, такое. Хотя, когда жрать хочется, и ляща можно, и лягушку съесть, понятно. Я хочу летом куда-то отправиться на недельку. Не знаю, было бы хорошо в Карпаты поехать. Очень хорошо, но надо зарядку купить от солнца. Не такую, как у меня, чепуховую маленькую, а такую, которая раскладывается, чтобы могла обеспечить нормально энергия камеры две и все остальное. Вот так хотел бы взять с собой в такое путешествие спиннинг или там что-то такое. Ну, спиннинг по-любому, смотря куда ехать. В Карпаты, конечно, спиннинг брать не буду, но какую-то поплавочную снасть, даже может маленькую сеточку, дорожку там, ну, 4 метра, на всякий случай. Вот. Короче, при всем этом я хочу вообще ничего с собой жрать, не брать. Ну, конечно, деньги возьму на всякий случай, потому что в Карпатах, ну, возможно, я и ничего не споймаю. А если у нас где-то, то все, ни денег, ничего, ни хлеба, там, просто взять с собой снасть и пойти. Ну, я уверен, что я споймаю что-то съем. Ну, недельку посидеть на речной рыбе, спойманной где-то в нормальной чистой речке, там, на ореле, для организма будет только хорошо. Очень вкусная рыбка на костре. Я даже не заметил, а она и закончилась. Я бы еще таких, наверное, 2 скушал бы. Всем советую. Вот в данном случае скумбрия была на костре, замечательно. Мне как-то тунец давали тоже на костре. Ну, такой. И скумбрия побольше мне нравится. Можно было бы с пюрешкой. Если бы котелок был, картошка.
Ну, на более длительные какие-то. Конечно, летом брать рыбу с собой, она ж пропадет. Разве что, если вы засолите ее, там потом лимончиком на месте уже, специями. Я сюда дома чуть посолил ее, перчиком обмазал. Ну, вот она 2 часа в кульке я пока. Вот, ну и лимон с собой взял. Отлично. А в теплое время лучше словить что-то, хищника какого-то. Любой хищник будет вкусный. Щука, окунь. В следующий раз 2 рыбы возьму с собой.